попробовать в прошлом году бегал половинку в этом году решил попробовать на полную дистанцию вот и все вы тренировались да. а сколько он полгода тренировался? тренировался так если честно а, как, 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 как готовились три раза в неделю пробежки все ничего ничего серьезного ничего экстра я вышел чтобы пробежать я не на результат сейчас бегу чисто для себя а там посмотрим я уверен в принципе, я очень люблю спорт, очень люблю бегать и решила свой весенний, э, весенний как бы старт пробежек в своей жизни как раз открыть вот этим марафоном. После марафона начну бегать утром. 10 километров, но не знаю, пробегу ли все 10, может быть где-то сойду с дистанции, в общем посмотрим, но очень хочу пробежать. Последний раз бегала только в августе, если не ошибаюсь, поэтому тоже определенный вызов себе попробовать пробежать 10 километров без подготовки. А, мне кажется, вообще любые мероприятия, спортивные, развлекательные, культурные, они по-любому... Как-то нас отвлекают, ну, какие-то новые эмоции все-таки позитивные. Это только плюс. Лично я не боюсь, потому что я думаю, все-таки марафон у нас, во-первых, не первый раз проходит. Во-вторых, все-таки учитывая настроение в городе, у нас постоянно работает везде милиция. Поэтому я все-таки надеюсь, что все будет хорошо. Тем более полцентра перекрыто, поэтому я думаю, все будет окей. Ну, только погода, так сказать устойчивое тепло. Поэтому пока не сказать не могу. Первый раз в этом сезоне выехал на велосипеде. Тем более для меня этот велосипед еще до сих пор непривычный, поэтому я к нему привыкаю. А что мне опасаться, если чему быть тому не виноват? Спортивную форму держу. Тренируюсь утром, вечером, постоянно, чтобы быть постоянно в тонусе. Поэтому для меня очень обидно, что я не могу участвовать бегом, но я проедусь на велосипеде сегодня свою дистанцию и тем самым поучаствую в таком хорошем форуме, как спортивное мероприятие, которое в Харькове уже второй год подряд. И мне кажется, что пользуется не просто спросом, а и повышенным интересом и у детей, и у взрослых, и у семей, и у всех, кто, кто хочет участвовать. Thank mm -hmm. you. сегодня Андрей Александрович. Молодец! Ну, звичайно, мені без візочка легше бігається, але мені подобається, що в принципі вона себе веде гарно. Вона багато там дистанції сиділа, там просто їй подобалось там драйв. А так, ну мені, мені хочеться, щоб таких, таких, як я було більше. Я бачила мам, які йшли з візочками, зупинялися, ну і не розуміли. Я їм кажу, ну давайте приєднатись наступний раз. Ну, не знаю, як яка буде реакція їх, побачимо наступного року. Який у вас результат? У мене. Ой, у мене десь, напевно, година. Тому що зараз година номер ми десь спілкуємося там три. Може менше години, може година. Ви не зупинялися? Ні, звичайно. Запорука будь-якої дистанції ніколи не зупинятися, навіть якщо тобі дуже тяжко. Тому а що ти все время спала, да? Ні, вона спала десь півдистанції. А вже тут, коли з'явилася музика, вона встала і почала танцювати. Тому що почула, що вона щось пропускає активне. Ну і, в принципі, все добре. Я любитель. Я не спортсмен, і професійно спортом ніколи не займалася. Ніхто не заважає, руху машин немає, а люди підтримують, оркестр грає по трасі. Фантастика. Ні, вона абсолютно звична коляска. Я навпаки не хотіла брати якусь спеціальну для того, щоб це не обмежувало у людей бажання там брати участь в старті. Тому що будуть думати, напевно, спеціальну коляску якось легше. Коляска абсолютно звичайна. Вона і просто ну напевно широка гума, але. Ну, я перше брала таку коляску, тому що є і бруківка, і є і бровки, і широкою гумою це зручніше. Все. Мій найкращий час по марафону це 3.15. А десятки я в принципі ніколи не заміряла, тому що для мене це така мінімальна дистанція, яку я бігаю.